Здравствуйте. Здравствуйте. Я просто думаю, вы кого-то ищете еще где-то в темноте. Нет, я... Еще с кем пообщаться. Вам шапочка не жмет, вы так как-то слишком ее натянули? Поверьте, на самом деле это бейсболка, это раз. А во вторых, это мое, это два. А в третьих... Так я не говорю, что вы ее украли. Вы откуда сами? Из дома. А. Замечательно. Это США какие-нибудь, да, наверное? Нет. США как-то не очень. Да? Из России? Ну вот, ближе. Ага. Но не Россия. Почему нет? Вот будем еще полчаса гадать, конечно. Но, но я же вас не спрашивал, откуда вы. Так у меня написано, откуда я. Ну, у вас, ну, Россия. А правда, Россия. что в BMW нет поворотников? Еще раз нету. Что-что? Чего нету? Да просто они вроде бы не пользуются ними. Там прям все так пишут. Нет, это дебилы так пишут, и поэтому они боятся, поэтому. Mm. Так Я бывает, помню. да. Нет, Если вы нет, из России, деле... почему бейсболка, а не кокошник тогда? А, что было, то надел. А, кокошник на праздник. Ну, даже на праздник нет такого. Нету, да? Красиво. Как-то... Да как-то что-то россияне. А вы, ну, то есть, вы, вы мне надо понимать, вы россиянин или я вы вас не понял. Россияне? А вы с Украины, я вас да, понял, да? да. Ну, вот, я, я, чувствую уже по говору, что вы с Украины. Причем с западной. Да, с самого прямо Львова, прямо из центра. Да, нет, центр это Киев, вроде бы, как бы. Я ошибаюсь? Ну, ну, я имел в виду из центра Киева, Львова. У нас же <с ну, <с как бы. Э... А, а, кстати, почему а вы сделали бы... такой вывод, мы, что мы я? Мы же как бы важно, мы же, мы же, ты же, это вот все это от вас все пришло. Так э, почему вы считаете, что я с Западной Украины именно? Ну, вы. Похоже, все-таки не любите восточную У Украину. Чего это я должен не любить Восточную Украину? Вы из Но восточной Украины, что, что ли? Ну, потому что вы как будто бы из нее все сосали, сосали, все это, все это ваше. Я лично. Да и да если бы вы лично, е-мое. И... А потом раз. И бросили, сказали, да ну нафиг. Когда это мы бросили? Это, да, теперь не мое, теперь тут наступают русские, тут все это... Ну, такие мы... Нахрен, Почему же бросили? Кто мы? Ну, украинская армия кто? Так, нет, я же не сказал, что это плохо или хорошо, я сказал, что просто нет... Так вы, так вы сказали, было... что мы их бросили. Если бы мы бросили, то уже бы давно подписали о том, что вот эти да вот две дыры подсл... ЛНР да, и ДНР то, так называемый это, это Ордло, что это какие-то там государства. Нет, Украина не признает то, что Россия оккупировала так, эти территории, так поэтому... Так, это все... Хорошо. Давайте с заднего хода зайдем. Вы знаете, кстати, как интересно БМВ предвидела вот этот конфликт? Вы знаете, как и БМВ связано? А вы знаете, как блин. Знаете, как Это предвидела? Просто... Вот в Украине были популярны черные пакеты mm -hmm. с логотипом BMW. <сёк> даже не знал. Во всех маркетах. Вы что? Тогда уже нас приучали, что вот надо, чтобы у каждого украинца был пакет встречать россиян черный. А, -а, -а я вас понял. Я видел такие, но, блин, чтобы так и работало. Отлично работает, отличная тема. Тем более после попадания украинских дронов, как раз вот там пакет, он идеально подходит. Ну, ну, вы там что-то пытались пробухтеть, что мы там бросили Донбасс. Хоть не бомбили мы 8 лет Донбасс или все-таки бомбили? Нет, дело не в этом. Не вы бомбили, а не конкретно, может быть, вы, а именно те люди, которые, ну, вот, короче, у кого были вот, пушки, у стоят... кого были бомбы, пушки, да, да, и те бомбы. Да, да. Я же вас лично нет ни в коем случае, потому М -м. что вы, может быть, поговорить об этом хотите, а некоторые просто не, мне просто не, вы так долго свою. вы сегодня накатили немножко, да? Бывает. Не, сегодня именно. Поскольку вам так трудно вот эти вот все мысли в кучу. Нет, вот я это все тому телевидение, что которое вы насмотрелись, оно все как-то вот. У вас очень сложно все это кристаллизуется, да. какая-то мысль. Вот это Но ваша если фуражка, я быстро, которая на самом деле, прям. Если я буду быстро до вас доходить, именно буду быстро именно. Давайте ускорим. То... Давайте. Да, ради бога. Чего тянуть? Ну-ну. Короче, вам жопа. Не, ну это вы слишком, когда быстро. Ну как быстро? Чего, чего вы так ветра? решили? 10 ну, лет не жопа, решили, а, а тут бац нас. и жопа. Вам жопа, вот и все. Так нормально? Так проаргументируйте как-то, хотелось бы ну, более подробно узнать. А что подробно? Вам жопа через колено. Будет жопа. Ну когда это вот будет? Вот так нормально? Не, так хотелось бы не просто ваши какие-то эротические фантазии Давай услышать. Так. А хотелось бы более раком, развернутый на, ответ. Раком нагнитесь и вам опа. Не, и так вам... в том-то и дело, вот, что мы нормально? не нагнемся. Это же российская тема. Нагинаться раком. Блин. Как вам неудобно, блин. Вы ж... вам все время. Снимите очки и вам в... оба очка. Опа, так нормально. Ну, то, что вас подгорает, так мне нормально? нравится на самом деле. Это прекрасно. Нет, вам вообще никак не нравится. Вам все жопа, вам не нравится. Нет, вам конечно, долго, конечно, не нравится. Вам не нравится. Быстро, вам не нравится. Так Значит, в, вам не кажется, что пока Россиюшка пытается подкрасться к нам, там ее жарит по Китай, как раз. И у них уже там жопа. Блин, ну вот вы чучело. Как вам рассказать-то, что вам по-другому? По ну, как-то ну, обоснуйте, как-то. Пока я вижу, как э, под каким-нибудь Покровском российская армия перемалывается вот эти миллионы и миллионы потерь. Вот я пока это только вижу. Угу. И как за, за год Россия захватила там, ну, Краснодар называется, не Покровск. Да какой? Какой красноармейц? Красно... Красноармейцев уже сто лет нет. О чем вы? Покровск. Это исконное название, как вы любите не говорить. очки и посмотрите нормально. Так, так а я надо? смотрю нормально. Ну что, что не так? Все не так. Смотрите, мы... Вам э, смотрите, вот один из примеров. Пока что э, жопа России. Поскольку... Наши ракеты прилетают прекрасно по российским портам, например. Знаете, что Было была остановлена отгрузка в новороссийский российский порт, что случилось? Может быть, там жопа сейчас. Вы в это верите? Реально. Ну конечно, а, а чего мне не верить? Если вы сказали, что вы живете далеко от Украины, вы же вы это не верите. Вы просто об этом говорите. Что-что? Ну, когда вы там не находитесь, вы далеко. Вы как-то далеко этого... держите свой телефон от головы, от своей. Меня плохо вас слышно. От правды вы живете. Так, то есть вы, вы считаете, что Украина не бомбила, да, Новороссийский порт? Да, может и бомбио, но я думаю, что там, поверьте, там всем будет, как вы сказали, Европа. Это я сказал, всем? что к российской Европе пристроился Китай уже? Почему Китай? вот знаете какая, оси, какая ваша главная проблема коллеги. вы накатили сегодня и вас потянуло на геройство вот и все вот эти ваши все вот, бульканья вот это вот все величие это все наслоение российской пропаганды которой вы подвержены и вы не понимаете реалии этой жизни если просто сесть и вот голо посчитать 10 лет 10 сука лет Россия толчется на Донбассе, там, где она смогла кусок урвать какой-то. Потеряла за это время треть Черноморского флота, треть стратегической авиации, больше миллиона потерь своих войск. Потеряла она вообще уважение во всем мире, и только благодаря Трампу ее вытянули из небытия. Потеряла свою не... невинность, году, когда ее вжарили когда наши его, войска в Курской области. Его свои клещи, и потом что вам в клешни не свои, какие клешни. Никогда отошли, сказали. Свои клещи. Просто, блядь, не пищи, чучело, блядь. Отошли и спокойно, ушли. Вас вот, очень вот плохо слышно. Именно. Да. Убил, потому вы, что. Вы, потому я что понимаю, вас... что вы делали. Палец, а уберите с микрофона. Мы отошли. И если дальше, подошли, если вы такой долбай... Так нормальный долбоящер, блин. Я говорю, ближе, карту микрофон. Нам плохо слышно, как у вас горит... жопа. И теперь, какого лаза у вас такие же очки? Потому что есть такая вещь, называется... Дальше вам жопа. Жопа полностью. По-моему... Вот у именно, аборигена блядь. российского горит Он запомнил, пытается какую-то нам лично мысль вас донести. Запомнил. Я и лично за вами приду, блин. Честно, Ой, таких уже за 10 вашу, лет приходило. засуну, блин. Уже столько было. Уже устали их, он там в посадке Да мне плевать, я, что у вас да было. Было, а есть такая штука, называется Будет. Ага, ага.